В связи с тем, что каждый год 31 декабря президент Украины поздравляет наш народ с Новым годом, а сам остается без поздравления, молодежное движение «Победа в твоих руках» решило поздравить нашего президента с Новым годом. Дорогой Виктор Федорович, поздравляю вас с Новым годом. желаем, чтобы этот год принес вам много новых совершений и достижений, чтобы ваши люди, которые трудятся вместе с вами, трудились с вами до конца. Желаем вам всего самого лучшего. Уважаемый Виктор Федорович, мы поздравляем вас с Новым Годом. Хотим пожелать добра, пожалуйста, будьте немножко добрее. И, и найти хорошие подарки под новоричной елкой. Елкой, <laughs> под новоричной елкой, да. А, всего вам самого хорошего. Шановный Виктор Федорович, Вечерого сердца. Витаю вас здесь святом Нового Рока, 32 и Хай счастить вам в Новом Роке, Виктор Федорович. Дорогой и любимый Виктор Федорович, я хочу поздравить вас с Новым Годом и пожелать вам в этом году успехов в работе, в семье, в личной жизни, чтобы вы достигали всего того, что вы хотите, чтобы каждый день вы видели помощь и поддержку близких людей. С Новым Годом, Виктор Федорович! Мы поздравляем президента! С Новым Годом! Желаем счастья, здоровья, успехов! дорогой Виктор Федорович, хочу поздравить вас с новым годом, пожелать вам наступающем новом году, чтобы все ваши желания осуществились, чтобы все планы они реализовались, чтобы вы были настоящим примером для на... для нынешней молодежи и чтобы вы сделали много хороших добрых дел. С новым годом вам, дорогой любимый президент Виктор Федорович, поздравляю вас с новым годом. Мы вас очень сильно любим, вы крутой президент и желаю вам в этом году пусть исполнятся все ваши мечты. Вот, пусть вы будете самый крутой. Вот, мы вас любим. Виктор Федорович, 158-я школа, поздравляет вас с Новым годом. Дорогой Виктор Федорович, я поздравляю вас с Новым годом, желаю счастья, э, и что э, все, что вы хотите и планируете, и ваши мечты сбывались. И чтобы с каждым годом было лучше и лучше в нашей стране, чтобы пропала проблема с алкоголизмом и чтобы наркотики вообще исчезли из страны навсегда. планы президента, мы витаем вас с Новым Роком. Подвищите нам, пожалуйста, ласка, стипендию. Дякую. Мы вас любим. Новый формат города Днепропетровска поздравляет вас с Новым Годом. Уважаемый Виктор Федорович, поздравляем вас с Новым Годом. Пускай в этом году э, все, все ваши желания, все, что вы запланировали в этом году, оно сбудется. И пускай этот год принесет вам только хорошие, радостные впечатления. Поздравляем с Новым годом все человечество Большого земного шара. Желаем всем счастья, любви и здоровья. И нашего президента Виктора Федоровича Януковича поздравляем тоже. Поздравляем с Новым годом. Поздравляю с Новым годом. И ты говоришь с Новым годом. С Новым годом. Mr. President, uh, from everybody from India. Дорогой Виктор Федорович, поздравляем вас с Новым Годом. Желаем всего вам лучшего, счастья, здоровья, успеха. Шановный Виктор Федорович, передаем вам витание ведущих Одещини. Щиро витаем вас с Новым Роком. Бажаем вам творчего натхнения, чтобы вы примноживали честь и славу нашей державы. С Новым Роком! С Новым Счастьем! Уважаемый Виктор Федорович, от лица всей молодежи Украины поздравляем вас с Новым Годом.